Всем привет, друзья, с вами Джекван. Сегодня мы будем готовить десерт черный лес с вишней. Как вы видите, уже все готово. Я не стал в этот раз снимать, как я покупаю продукты, поскольку так получилось, что практически все у меня было уже сразу дома. Я просто решил взять продукты, которые у меня находятся, и приготовить из них такой вот десерт. Единственное, что я докупил, это овсяное печенье. А так в целом у нас такой получится десерт, достаточно романтический. Итак, давайте я вам объясню, что у меня есть, и начнем, собственно говоря, готовить. Здесь у нас вишня замороженная, ванильный сахар. Какая упаковка, посмотрите. Мороженое нарисовано. Обычная у нас тут масса творожная с ванилином. В принципе, можете брать творог, только если он крупинками, желательно их в пюре переправить. Это у нас сливки, стаканчики, собственно говоря, в которых будет наш десерт. Шоколадка, скалка. Она нам пригодится, когда мы будем вот в этом мешочке наше печенье измельчать. Собственно говоря, само печенье. И коньяк. Нам понадобится 1 или 2 столовых ложки коньяка, чтобы был более такой насыщенный вкус. Можете, в принципе, ром добавлять, ну или что вы больше предпочитаете. Можете вообще алкоголь здесь не добавлять, как хотите. Но я добавлю. И сахар. Итак, давайте начнем готовить наш десерт черный лес с вишней. И хочу сказать, что в конце данного видео вас также будет ждать приятный сюрприз от меня. Сейчас мы начнем готовку нашу с вишни. Она у нас, в принципе, замороженная. Я ее только что достал из холодильника минутку назад. И прямо сейчас я ее положу в кастрюлю, засыплю сахаром и поставлю на медленный огонь. Вот подготовил я нашу вишню. И сейчас вместе с сахаром начнем варить. Вишню я уже в кастрюлю высыпал. Сейчас начнет вариться наш вишневый сироп. И осталось добавить сахара вместе с алкоголем. Добавляем сахарку. А в принципе можно так засыпать сахаром. Тут как раз примерно столько, сколько нужно. Грамм где-то 100. Может чуть поменьше. Засыплем сейчас. Я извиняюсь, у меня соседи ремонт делают, как всегда. И сейчас сюда я добавлю буквально 2 столовых ложки коньяка. Откроем наш коньяк. Все. И буквально 2 столовых ложечки. Чтобы не прогадать, прям буду лить в ложечку. Так, это примерно 1 столовая ложка. И 2. Все, коньяка нам хватит. Сейчас мы его выльем в наш сироп. Вливаем коньячку. Конечно же, помешать нужно. Теперь мы будем ждать, когда закипит наш сироп, и будем варить примерно минут 10 на медленном огне. Коньяк нам больше не понадобится. Закрываем. Ну, пока что варится наш сироп с вишней и коньяком. Мы возьмем сейчас сливки, творожную массу и будем взбивать в однородную массу. Распечатываем нашу массу. Так, я сейчас быстренько еще раз помешаю сироп. Варится наш сиропчик. Обычная масса, 2 штучки, можно в принципе меньше. Нету продуктов практически на 3 или 4 порции, а у нас их будет только 2. Так, еще раз помешаю наш сироп. Сироп уже закипел, и сейчас он примерно минут 10, 8-10 минут будет вариться. Итак, выливаем сливки, здесь должно быть 250 грамм сливок. Нам примерно грамм 120 хватит, поэтому половинку выльем и будем смешивать. Выливаем. Хватит. Сливки нам уже сегодня больше не понадобятся. И сейчас я буду в однородную массу смешивать. Сиропчик почти уже готов на маленьком огне. Смешала в однородную массу, ложечкой все соскреб. И сейчас поставлю в холодильник на короткое время, чтобы охладилось. Следующий наш пункт — это печенье. Я возьму его, положу в пакетик и скалкой буду раздавливать на маленькие песочные части. Печенье можете брать шоколадное, можете брать любое, но лучше всего овсяное, как мне кажется, оно очень удобно на крошке крошится. Я уже весь в вишне перемазался. Обычное овсяное печенье. Так, стоп. Перед печеньем еще один этап, который я пропустил. Нужно добавить в наш сироп ванильный сахар, поэтому быстренько сейчас я высыплю. Как мне эта упаковка нравится, просто аппетитная. Итак, давайте добавим ванильный сахар. Я, к сожалению, уже даже отключил с плиты, но думаю, ничего страшного. Хорошо, что вовремя опомнился. Сахар ванильный очень вкусно пахнет. Выглядит как обычный сахар, думаю, вы знаете. Давайте его высыпем сейчас. Высыпаем. И сейчас нужно будет помешать. Еще пару минут буквально подожду и тоже сниму с огня. С ванильным сахаром все мы завершили. Сейчас быстренько в пакетик насыплю печенье. Ага. Ну, пакеты нам, наверное, больше не пригодятся. Пойду я с огня сниму. Уже ванильный сахар, думаю, славился. Теперь можно точно сказать, что наш вишневый сироп с коньяком готов. Итак, давайте займемся уже печеньем. Ну и давайте сейчас я скалкой прям по нему пройдусь. Смотрите, можно сначала даже так постучать, чтобы удобнее было, а потом вот так пройтись. Вот таким вот образом.
измельчил я наше печенье. Лучше в несколько пакетов сразу класть, потому что у меня он очень сильно продырявился и много крошек образовалось. Либо берите пакет потолще, либо несколько штучек, потому что у меня крошек немного. Итак, сейчас берем нашу основу, куда мы будем складывать наш десерт. И сейчас я буду класть по 2 столовых ложки крошек на 1 стакан. Видите, какое у нас печенье получилось, когда я его измельчил. Я в одну кружечку сложил 2 столовых ложки, и сейчас точно так же в другую. Теперь смотрите, здесь наш вишневый сироп, а тут то, что осталось в кастрюле, и кусочки вишни. Сейчас я буду поливать сиропом то, что мы выложили. Аккуратненько поливая сиропом. Наверное, где-то 2 столовых ложки. 2,5. И несколько кусочков ягод. Ну, где-то вот столечко. Прям намеренненько было. Отлично. И также во второй. Ага. И несколько кусочков ягод. Так, ну это мало. Давайте еще чуть-чуть. И еще, наверное, одну. Ну ладно, пускай будет 2. Сейчас из холодильника достанем нашу массу. У нас получился такой творожно-сливочный крем, и сейчас мы его будем выкладывать. Но его слой должен быть побольше, чем вот этот слой. Ну, примерно, понимаете, сколько я имею в виду. Вот я вишню, наверное, уберу обратно в морозилку, потому что больше она нам не понадобится, она только место занимает и нам мешает. Будем выкладывать нашу творожную массу. В 1 стаканчик я выложил, и сейчас буду во второй. И вот я во второй выложил. И сейчас мы повторяем ту же самую процедуру. Сначала я выкладываю слой печенья, потом добавляю вишневый сироп с коньяком, который, и ягодки вишни. Только ложечку нужно еще одну взять, а то это я уже запачкал. Добавляем печенье. Вот видите, просто песок из печенья у нас получился. Добавил я наше печенье. И сейчас буду вишневым сиропом снова поливать. Вот наш вишневый сироп. 2 ложечки. 2,5 этот раз я все-таки слишком положил, поэтому лучше 2 ложечки добавлять. И также сейчас выкладываю несколько вот этих ягодок вишни на наш десерт. Аппетитно, правда, не выглядит очень. Выльем то, что у нас еще есть. И теперь мы оставшийся творожный крем выкладываем на то, что у нас получилось. Оставшуюся творожную массу я выложил, вот что у нас получилось. И сейчас я возьму нашу шоколадку, потру ее на терке, смешаю с печеньем, ну точнее с песком от печенья, и посыплю сверху. И в принципе все, останется только убрать в холодильник на минут такие на 30, на полчасика, украсить потом вишенкой, и можно будет кушать. Итак, давайте займемся шоколадом. Шоколадка у меня обычная, российский, в принципе, стандартная. Сейчас главное взять терку. Творожную массу я, пожалуй, беру, она нам больше не пригодится, только место лишнее занимает. Как тот раз с вишней было. Я взял терку, которая просто максимально маленькая, чтобы наш шоколад просочить. Итак, начнем. Думаю, буквально 2 такие плитки нам вполне хватит. Буду стоя сочить, так удобно. Вот я вам покажу, какая у нас крошка получилась шоколадная. Сейчас смешиваем с печеньем. Смешала я печенье с шоколадом, сейчас все это вот помешаем. Сверху, прямо на наш десерт, я буду высыпать вот эту получившуюся нашу крошку. Очень аппетитно получается, но я еще высыплю. Вот так у нас получилось. И сейчас я минут на 30 убираю в холодильник. И потом достанем, украсим чуть-чуть вишни и начнем пробовать наш десерт под названием «Черный лес». А пока 30 минут будет стоять в холодильнике, я чуть-чуть приберусь. И вторую. Все положила в холодильник, ждем полчасика и будем пробовать то, что у нас получилось. Ну все, прошло 30 минут, я переоделся, все здесь прибрал. У нас все готово. Сейчас только добавим по одной вишенке в каждую из наших кружечек, где находится десерт. И начнем пробовать то, что у нас получилось. Украсим ровно одной ягодкой каждую. Ага. И вторую. Итак, украсили мы ягодками. Давайте запомним, как это у нас выглядит. Такой у нас десерт, который называется «Черный лес». С вишней получился 2 порции. Итак, давайте попробуем, что же у нас получилось. Очень вкусный десерт. Его нужно подавать желательно вечером, как мне кажется, потому что привкус вот этой вишни и сразу чувствуется коньячок. На вкус что-то напоминает романтическое, как будто вы вечером собрались в каком-то ресторане. Только у нас все намного бюджетнее получилось. Вкусно. Его нужно пить с чаем желательно, потому что он холодненький. И с горячим чаем самое то. Причем желательно чай какой-нибудь фруктовый заварите со вкусом ягод. Лучше даже с вишней. И будет сочетаться идеально.
Смотрите, у меня вишня с косточками. Косточки мне приходится уплевывать. Вы можете косточки заранее достать и приготовить, как вам удобно. Если вы думаете добавлять алкоголь, как это сделал я, то самое хорошее это коньяк. Не знаю, думаю, другой алкоголь здесь будет, наверное, не к месту. Хотя, мне кажется, еще, может быть, ром подойдет. Можете вообще алкоголь добавлять, это на ваше усмотрение. Но я решил добавить, и мне очень понравилось. Он не особо здесь врезается, то есть, ну, как вы едите конфеты с коньяком, примерно такое же ощущение. Вот такие у нас получились две порции очень вкусного десерта, который называется черный лес с вишней. Мне очень понравилось и очень так романтически получилось. Я надеюсь, что вы тоже такое приготовите. Я, кстати, в описании к данному видео добавлю подробный рецепт, что и как. Ну, точнее, какие ингредиенты я использовал, чтобы вам было удобнее ориентироваться. И как я уже и обещал, собственно, почему я переоделся, завершением данного видео станет приятный музыкальный сюрприз от меня. В принципе, можете выключать, если вы такое кулинарное ждали. Но если вы хотите еще послушать мой музыкальный сюрприз, буду рад, если вы посмотрите. Это будет моя песня под названием «Блаженство». Большое спасибо за внимание, я очень был рад. И в следующем выпуске мы будем что-нибудь вкусное пробовать, скорее всего, уже готовое. Блаженство, не забыть твои глаза, твое тело совершенство, но в душе моей слеза, соблазняешь, искушаешь, задыхаюсь от любви и желания угадаешь. Мои мысли обнови, крепко-крепко обнимаю, ты спасение души, как же больно понимаю, с комом в сердце сокруши, если радость, эти стоны, даже взгляд зовет и манит, и нарушим вновь законы, твоя плоть меня обманет. Крепко обнимаю, ты спасение души, как же больно понимаю, с комом в сердце сокруши, если радость, эти стоны, даже взгляд зовет и манит, и нарушим вновь законы, твоя плоть меня обманет. Крепко-крепко обнимаю, ты спасение души, как же больно понимаю, с комом в сердце сокруши, если радость, эти стоны, даже взгляд зовет и манит, и нарушим вновь законы, твоя плоть меня обманет.